утро всем, кто начинает свой день вместе с программой «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». На календаре у нас наконец-то долгожданная пятница, число 18, а месяц февраль. В это утро с вами мы, Руслан Ачиров и Полина Долинская. Сегодня в России 18 февраля отмечают День образования транспортной полиции, и мы поближе познакомимся с их работой. Также мальчик из Якутии за чистую планету, он собирает пластик и сортирует мусор. А в Ленске открылась уникальная выставка. Какие работы выставлены, мы узнаем совсем скоро в нашем выпуске. Олимпийские игры в самом разгаре, за нашу сборную болеет вся Россия. Якутяне тоже присоединяются и снимают видеоролик в поддержку спортсменов. Хохлатые пингвины из чикагского аквариума, превратившиеся в звезд интернета, станут персонажами новой детской книги. А якутские исполнители выступили на российском телевизионном шоу «Жара». А кто именно, мы узнаем совсем скоро в нашей программе. Друзья, будьте в это утро с нами, делитесь своим настроением. По нашей пятничной традиции вас сегодня ждет музыкальный номер. И, конечно же, не забывайте рассказывать нам, как прошла ваша рабочая неделя. Делитесь планами на выходные, поздравляйте родных и близких по нашему номеру WhatsApp 8 914 273 44 88. А на нашей странице в Инстаграме «Утро Якутии» подписывайтесь, ставьте лайки и узнавайте анонсы будущих программ. Смотрите нас через приложение НВК «Саха», либо наши повторы вы можете всегда посмотреть на нашем YouTube-канале як24.ру. Ну а сейчас наш выпуск мы предлагаем начать с того, что узнаем, какие даты и события сегодня отмечаются. На календаре 18 февраля. Сегодня отмечают День батарейки, День транспортной полиции России. По народному календарю сегодня Агафья Коровница, голодуха. На Руси эта святая почиталась как покровительница домашнего скота. Агафья считалась также заступницей от пожара. В этот день наблюдали за погодой. Если было тепло, то и в ближайшем будущем холодов не предвиделось. В то же время мороз предвещал дружную весну, сухое и жаркое лето. Этот день в истории. 18 февраля 1911 года впервые состоялась доставка почты самолетом. На первом таком официальном рейсе в Индии из Аллахабада до Наини французский пилот Анри Пике перевез 6,5 тысяч писем и 250 специальных открыток на расстояние 13 километров. 92 года назад в этот день была открыта планета Плутон. Ее существование теоретически предсказал американский астроном Персиваль Ловелл в 1915 году. Через 15 лет после этого планету открыл сотрудник обсерватории Ловелла, астроном Клайд Уильям Томбо. 80 лет назад, 18 февраля, в Карибском море затонула подводная лодка «Сюркуф». Французская подводная лодка, спущенная на воду годом ранее, была крупнейшей подводной лодкой в мире. Ни людей, ни обломков обнаружить так и не удалось. 130 человек пропали без вести вместе с подлодкой. В 1960 году в этот день открылись 8 зимние Олимпийские игры в Скво-Вэлли, США. Впервые на зимней Олимпиаде выступили представители всех 5 континентов. В этот день родились Энцо Феррари, итальянский конструктор, основатель автомобилестроительной компании. Оскар Фельдсман, советский российский композитор, народный артист России. Йоко Оно Леннон, японская американская художница, певица, вдова Джона Леннона. Александр Барыкин, советский российский певец, композитор и гитарист. Аркадий Укупник, советский российский композитор, поп-певец, продюсер, заслуженный артист. Джон Траволта, американский актер, танцор и певец. Ирина Лобачева, российская фигуристка, тренер, призер Олимпийских игр. Евгений Кафельников, российский теннисист, олимпийский чемпион. Именины сегодня отмечают Александра, Антон, Василиса, Макар и Михаил. Сегодня в России отмечается День сотрудников транспортной полиции. О их работе узнавал наш коллега Александр Хавренко. Сотрудники транспортной полиции – первые, кто встречает нас при входе в аэропорт. Именно от их работы зависит безопасность нашего пребывания на территории аэровокзала и на борту самолета. В круглосуточном режиме полицейские следят за порядком на объектах транспортной инфраструктуры. Первоочередная задача – это охрана общественного порядка, общественной безопасности на объектах транспорта. В данном случае это аэропорт города Якутска, выявление, пресечение административных правонарушений, предупреждения, также преступлений. Мы осуществляем входной контроль, там, где сотрудники САП проводят
входной контроль вещей, багажа пассажиров. Наши сотрудники полиции также присутствуют при этом для того, чтобы в случае выявления каких-то запрещенных предметов предотвратить попытку проноса, провоза запрещенных предметов в здание аэровокзального комплекса. Ну а также несут службу и на патруле. У нас заключается патруль 1-2 этаж, стерильная зона аэровокзального комплекса. Кроме того, каждого вылетающего сотрудники транспортной полиции проверяют при помощи специального устройства кейс КПМ, который помогает определить, находится ли гражданин в розыске. Данное устройство называется кейс КПМ, предназначенное для поточной проверки документов граждан, вылетающих, с целью выявления лиц, находящихся в розыске, либо находящихся в сторожевом контроле. Вот проверили паспорт гражданки, написано в розыске, не существует, данных нету. Кстати, благодаря этому устройству чуть ли не каждую неделю в якутском аэропорту выявляются люди, находящиеся в том числе и в федеральном розыске. Спектр полномочий сотрудников транспортной полиции очень широк. От обнаружения запрещенных провоза предметов до розыска забытой в суматохе сумки и задержания правонарушителей. Также с транспортной полицией придется иметь дело тем, кто не смог побороть искушение и покурил на борту самолета. Те люди, которые пытаются покурить на борту воздушного судна, естественно, по прибытию в город Якутск мы уже и проинформированы, как самолет садится на посадку. Наши сотрудники прибывают на самолет, и данного гражданина, гражданку, которые нарушают общественный порядок, наши сотрудники прибывают, реагируют, и, естественно, этот гражданин доставляется в дежурную часть. Хоть сотрудники полиции и работают в круглосуточном режиме, надеяться только на них не стоит. Каждый из нас может внести свою лепту в вопрос безопасности. Например, просто не брать посылки у незнакомых людей. Ведь иногда при помощи доверчивых пассажиров злоумышленники пытаются пронести на борт самолета запрещенные вещества. Был у нас такой случай. Выявлены наркотики ухищренным способом. Гражданин, придя в аэропорт, пронося с собой коробочку, в коробочке находились сладости, шоколадки. Проходили кинологи транспортной полиции со служебными собаками. Собака служебно обратила внимание почему-то на коробочку, остановилась, заинтересовалась. В итоге при доставлении в дежурную часть гражданина и хотел передать с незнакомыми людьми в дальнейшем, чтобы наркотики получил адресат. Мы поздравляем всех сотрудников транспортной полиции с профессиональным праздником. А пассажиров просим с пониманием относиться к просьбам показать сумку или ответить на несколько вопросов. Люди выполняют свою работу, от которой зависит наша с вами безопасность. Александр Хавренко, Владимир Павлов, Якутск. Ну что, конечно, хотелось бы, пользуясь случаем, поздравить сотрудников транспортной полиции с их профессиональным праздником. И у нас в гостях очень интересный гость. Денис Пермяков, старший лейтенант полиции оперативно-дежурной части Северо-Восточного линейного управления МВД России на транспорте. Денис, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Когда нам сказали, что вы к нам придете, и вообще, что есть праздник у транспортной полиции, первое, о чем я подумала, это служба ГИБДД. Вот для таких, как я, пожалуйста, объясните, чем занимается ваша служба? Ну, наша служба, обслуживает два огромных региона. Это Республика Саха-Якутия и Чукотский автономный округ. Задачи транспортной полиции остаются все те же, что и у территориальных органов внутренних дел. Это охрана общественного порядка, обеспечение безопасности граждан, пресечение, выявление преступлений и административных правонарушений на объектах транспорта, то есть это на воздушном транспорте, на железнодорожном и на речном морских вокзалах. Сотрудники полиции, транспортной полиции, они находятся всегда на виду, несут службу в портах, вокзалах, провожают, встречают пассажиров, работают в пассажиропотоке, то есть всегда находятся и также охраняют общественный порядок. А почему вы выбрали эту профессию? Вообще, это детская мечта была бы стать полицейским? Так, с детства я мечтал стать полицейским, долго не думая о выборе профессии. В 2008 году я устроился милиционером во внедельную охрану. В 2009 году я перевелся в транспортную полицию на должность
милиционера патрульно-постовой службы. Работал до 2015 года. Значит, в 2015 году я перевелся на должность помощника оперативного дежурного в дежурной части. И проработав до 2018 года, значит, я был назначен на должность оперативного дежурного, где получил, значит, первое свое офицерское звание младший лейтенант полиции. И по настоящее время я как бы уже работаю в дежурной части. Вы являетесь оперативным дежурным? Да, я оперативно дежурный. Значит, наша дежурная часть находится в аэропорту города Якутска, где непрерывно 24 часа идет сбор, значит, передача информации об оперативной обстановке. Значит, наша дежурная часть, обязанности дежурной части – это прием заявлений, сообщений об административных правонарушениях, о преступлениях, значит, управление силами и средствами, нарядами, также разбирательство с лицами, доставленными в дежурную часть. Чаще всего, значит, к нам обращаются пассажиры, утратившие свое какое-то имущество во время перелетов. Это в основном телефоны, багаж, ну, различные вещи. Также вы прошлым летом пошли добровольцем в тушении пожаров. Расскажите про этот опыт. Да, я и также я знаю, что мои коллеги, сотрудники транспортной полиции, участвовали в тушении пожаров. Также хочу пояснить, что у нас, находясь в рейде, катер, значит, «Витязь», сотрудники транспортной полиции, значит, на реке Лена в рейде тушили пожары своими подручными средствами, мотопомпами. Вот. Я, получается, так как в прошлом году у нас буйствовала стихия, и к селу, я жителем села Маган, к Магану, значит, подходило, как вам также известно, значит, пожар, и я не остался в стороне, и с добровольцами села Маган также выдвинулся в свое свободное время, тушил лесные пожары. Денис, спасибо вам большое. Еще раз мы поздравляем вас в вашем лице, всех сотрудников транспортной полиции, с профессиональным днем и, конечно, желаем успехов в работе. Спасибо. Я также хотел бы воспользоваться случаем, поздравить всех своих коллег с Днем транспортной полиции, пожелать всем успехов в службе, в семье и благополучия. Большое спасибо. Друзья, мы прервемся на небольшую паузу и снова продолжим наш эфир. Доброе утро, Якутия. Вашему вниманию последние события к этому часу. Центр амбулаторной неотложной помощи в Центре спортивной подготовки «Триумф» в столице республики приостановит свою деятельность 19 февраля в связи с сокращением числа посетителей. Он будет работать по 18 февраля включительно. Отметим, что с начала работы врачи центра приняли около 16 тысяч человек. Открытый 27 января по поручению главы Якутии Айсена Николаева центр позволил разгрузить работу амбулаторного звена системы здравоохранения Якутска, значительно снизив нагрузку отделения неотложной помощи поликлиник. Пациентам, обслуженным в «Триумфе» в последние дни, организуют аудиоконсультации врача поликлиники по месту жительства. Вопросы доступности лекарств в отдаленных и арктических районах республики обсудили в Госсобрании Илтумен. Круглый стол на тему бесперебойного обеспечения труднодоступных территорий препаратами собрал представителей всех важных отраслей. В 2020 году в республике вышел закон об особом режиме завоза товаров жизнеобеспечения. В него вошли и жизненно важные лекарства. Чтобы в отдаленных районах не было проблем с поставкой лекарств, разработан план завоза как по железнодорожному пути через Нижний Бестях и дальнейшую транспортировку, также по Северному морскому пути. На профильном комитете рассмотрят вопрос более детально, а сейчас члены круглого стола и депутаты Госсобрания внесли свои рекомендации. Включили механизм обеспечения через медицинские организации, то есть центральные районные больницы, потому что во всех центральных у нас районных больницах, улусах районах, у них имеются лицензии, в том числе законом сегодня разрешено территориально обособленные подразделения тех центральных районных больниц. Мы рекомендуем, чтобы определить уполномоченного оператора по республике. У нас такой оператор имеется, Сахафармация.
Возможность досрочного выхода на пенсию по старости, доступная для жителей арктических регионов России, необходимо распространить на Дальневосточный федеральный округ. Такое мнение высказал сенатор от Забайкальского края Сергей Михайлов. Подобную меру поддержки могут получить Якутия, Чукотка, Магадан и Камчатка. Закон, согласно которому в России начнется плавное увеличение пенсионного возраста, вступил в силу еще в январе 2019 года. Переходный период продлится до 2028 года. Документ установил постепенное увеличение пенсионного возраста на 5 лет, до 65 для мужчин и до 60 лет для женщин. Снятый в Якутии художественный фильм-драма «Вертолет» вышел в прокат на территории региона. Также его показы запланированы в Москве, Екатеринбурге, Новосибирске и Анадыре. Кинофильм снят по сценарию Иннокентия Васильева. Отметим, что фильм получил в 2021 году главный приз кинофестиваля «Киношок» «Золотая лоза» за лучший полнометражный фильм, а также удостоился приза за лучшую режиссуру и лучшую операторскую работу в полнометражном кино. Доброе утро всем, кто начинает свой день, те, кто смотрит нас с самого начала программы, а также тем, кто только к нам присоединился. Это программа «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Мы продолжаем наш пятничный эфир. С вами в студии Руслан Ачиров И Полина Долинская. Антуан де Сент-Экзюпери призывал каждое утро убирать свою планету. Но делать это не понадобится, если никто не будет мусорить. Мы же предлагаем вам начать с себя и своего ребенка, как это делает семья Егоровых из Якутска. Осознание того, что земля – наш дом, пришло 6-летнему Максиму еще 2 года назад. Однажды, прогуливаясь по лесу со своей семьей, мальчик взглянул на окружающий мир по-новому. Я каждый раз, когда мы едем в лес, или когда-нибудь где-то вижу мусор, я его всегда забираю. На площадке иногда, или когда в лес идем, забираем мусор. Я с собой очень много пакетов беру. Если вижу мусор, всегда почему-то беру его. Да. Я никогда не останавливаю. Потом я нашла как раз информацию в Инстаграме, по-моему, компанию, которая занимается переработкой. Добрые крышечки. Добрые крышечки мы нашли. В общем, мы решили заниматься этим. Максиму понравилось, я рассказала ему, он с удовольствием поддержал. С тех пор Максим главный в семье по сбору пластика. С мамой они даже сняли познавательное видео по подготовке бутылок и крышек к правильной утилизации. Здравствуйте, меня зовут Егоров Максим. Я сейчас расскажу, как надо их сдавать в мусор. Сначала надо снять этикетку, промыть его, снять колечко и крышку, и его чуть-чуть помять, чтобы можно было понести туда больше мусора в мусорный контейнер. И все, можно его сдавать. Если каждый будет так заботиться, тогда наша природа станет еще красивее и лучше. Крышки я забираю, но там есть такое сердечко возле магазина Юникома. И там написано «Добрые крышечки». И там так люк открывается, и там так отсюда кидаешь несколько таких крышек, и когда она больше наполняется, их отвезут на завод и их там перерабатывают. «Добрые крышечки» – российский социально-экологический проект по благотворительному сбору пластиковых крышек для помощи детям с особенностями развития. Еще надо всегда снимать эти бутылки, не только крышку, и их надо еще внутри промывать. Еще папа каким-то таким большущим инструментом снимает, вот такие. Такие же колечки бывают, и потом на них крышка прицеплена. В детском саду Максим также активно пропагандирует за экологию, защищает проекты, участвует в конкурсах и занимает призовые места. Я думаю, что некоторые люди не знают, где мусорка. Наверное, они как-то выбрасывают их там в лесу. Максим, а почему нельзя мусорить? Потому что если мусорить, тогда с каждым разом можно вредить природе. Еще в воде нельзя мусорить. Вот самому большому озеру Байкал всегда каждым днем очень много попадает грязи. Иногда
в реки бензин или нефть попадает. Да. Еще топливо от кораблей. Глядя на Максима, его младший брат Витя берет пример. И в свои 4 уже понимает, что пластик – это не просто вред для окружающей среды, но и какие последствия от него могут быть. Не надо бросать бутылки от сока. Так может много черепах с водой. Потому что она потом спрыгнуть сможет. Так родители мальчиков с самого детства прививают в них любовь к природе и чистоте. Последовать их примеру может каждый из нас. Ради заботы об экологии, а также ради соблюдения культуры общения. Кстати, общаться с мальчишками нам было очень приятно. В Краеведческом музее Ленска открылась выставка «Ленский район мастеровой». Организаторы собрали экспозицию из более 160 экспонатов. Участники в возрасте от 16 до 90 лет из Ленска, Бичинчи, Пеледуя, Наторы. Творчество участников не ограничивалось определенной тематикой. Участвовали все, кто мог своими руками произвести работы. Выставку прикладного творчества в Ленском краеведческом музее проводят раз в 2 года. Это уже 3-я по счету. Организаторы говорят, количество экспонатов сменилось качеством. Работ стало меньше, но сами техники стали сложнее. У многих экспонатов здесь есть своя история. Вот этой картине, вышитой крестиком, более 30 лет. Схема картины передавалась по наследству, а все нитки подбирались вручную. А эта картина с авторской вышивкой серии «Аланхо». Первые сгорели, а это восстановленные. Участники выставки не ограничиваются в использовании материалов и техники исполнения. Мастера используют в изготовлении своих работ различные материалы. Это дерево, береста, кожа, шерсть, бисер, работы различного формата. Это панно, одеяло, пледы, игрушки, куклы, аксессуары, одежда, обувь. Много и других работ, которые сложно обойти вниманием. Сумки-зефирки ручной работы, дорожки, выполненные на ткацких станках по мотивам ленских мастериц прошлого столетия, костюм казачки по мотивам Тихого Дона и женское платье в стиле начала 20 века, экспонат «Мамонт», выполненный из металла. Все работы можно посмотреть в каталоге Ленского историко-краеведческого музея. Здесь же можно узнать цифры и факты об участниках и экспонатах. Валентина Фирстова, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Да, действительно, я думаю, вообще роль краеведческих музеев, она вот прямо со школьных времен прививает любовь к родному краю. Что я помню наши школьные экскурсии, и потом с огромным удовольствием также и посещал уже, будучи взрослым. А мне, знаешь, что понравилось? То, что действительно вот этот краеведческий музей, он был необычный, то есть можно было увидеть разные направления, не только национальные, но и какие-то свои личные виды и формы там представления. Ну, конечно же, мне как девочке понравились платья, сумочки, они были очень красиво выполнены. Но мы сейчас поговорим о фарфоре. Фарфором называют разновидность тонкой керамики. Из фарфора производят высококачественную посуду, художественно-декоративные санитарно-технические изделия и многое другое. А вот первый в России и один из старейших в Европе фарфоровый завод был открыт в Санкт-Петербурге в 1744 году. Назывался он «Императорский фарфоровый завод». Сегодня мы познакомимся с историей самого успешного фарфорового завода России. Завод братьев Корниловых стал первым в России, где появилось клеймо «Made in Russia». Братья также стали первооткрывателями в стране по применению переводных картинок. С другими интересными фактами нас познакомит рубрика «Музейный гид». История одного из самых успешных фарфоровых заводов России началась в далеком 1835 году, когда купчиха из Санкт-Петербурга Мария Васильевна Корнилова решила обосновать на правом берегу реки Невы собственный фарфоровый завод. Свое предприятие она решила разместить в весьма удачном в плане близости к сырью и транспортному узлу месте, при этом сосредоточив капитал исключительно в кругу семьи. 5 сыновей Корниловой помогали управлять заводом, что в свою очередь существенно упростило финансовую деятельность. Чрезвычайным спросом фарфоровые изделия завода пользовались в кругу богатых и состоятельных людей, что было связано с высокой стоимостью готовой продукции.
Именно поэтому сегодня элитный фарфор Корниловых пользуется куда большей ценностью у коллекционеров, нежели фарфор других заводов. В самом первом фарфоре Корниловых нашли свое отражение художественные приемы предыдущих поколений, которые были преобразованы современными мастерами. В это время многие фарфоровые заводы следовали общим тенденциям в искусстве, а также модным веяниям, которые диктовал императорский фарфоровый завод. Так появилось множество изделий с изображением популярных сюжетов, пейзажей, цветов. В декоративном оформлении часто использовали лепные детали, которые придавали готовым изделиям более колоритный вид. Скульптурные работы на производстве Корниловых изготавливали в период с 1840-х по 1850-е годы. Скульптурная композиция из постоянной экспозиции Национального художественного музея «Венера, наказывающая Амура» предположительно была изготовлена в период с 1843 по 1860 год и является великолепнейшим образцом наследия исторического стиля барокко. Эта скульптура выполнена на мифологическую тему, сюжет которой был заимствован из сочинения Лукиана «Разговоры богов». В 11 главе Афродита в разговоре с богиней Луны Селеной упоминает, как однажды она наказала своего сына, бога любви Амура, за его многочисленные проделки и проказы. Аллегория чувств, мифологические сюжеты пользовались чрезвычайной популярностью у заказчиков. И все же подобные изделия выпускались малым тиражом, и до наших дней их сохранилось не очень много. Приходите в Национальный художественный музей Республики Саха-Якутия, чтобы увидеть это произведение своими глазами. Время утра – это самое такое время для себя, когда мы закладываем себе, во-первых, настроение на весь день, энергию на весь день. В этом нам помогает, во-первых, кто-то музыку слушает, кто-то смотрит программы такие, как наши, где мы создаем. Кто-то кушает, да, кто-то ест что-то, наполняющее его жизнью, энергией. И счастьем. И счастьем, да. Чем предпочитаешь завтракать ты, кстати? Ну, в основном, если так взять в среднем, да, то это бывает в основном такая яичница и чашечка кофе. И тебе этого хватает? Ну, до обеда, да. До 10 утра, да? До 10 утра. А вообще вкусный завтрак – это залог хорошего настроения, бодрости на весь день. В нашем эфире сегодня мы будем готовить полезный завтрак. Причем продукты можно найти на кухне у каждой хозяйки или хозяина. В этом нам поможет Андрей Мустяца. Всем доброе утро! Сегодня приготовим вкусный и полезный завтрак – овсяные блинчики с сметанным кремом и свежими ягодами. Ну что, приступим к приготовлению. Для этого нам понадобятся овсяные хлопья. Я их уже предварительно измельчил в блендере. Добавляем их в мисочку. Тут 5-6 столовых ложек. 2 яйца. Буквально щепоточку соли, ложка меда чайная, так, перемешиваем до однородной консистенции и даем набухнуть буквально 5-6 минут. Тем временем сделаем крем. Возьмем сметану примерно жирности 15%, свежие ягоды и немного меда. Этот завтрак подойдет для всей семьи, очень быстрый и простой в приготовлении. Вот, не отнимет у вас много времени и зарядит бодростью на целый день. Так, в принципе, наш крем готов. Итак, приступим к приготовлению наших оладьев. На разогретую сковороду налили немного масла растительного и буквально 1 ложечку нашего теста. И обжариваем на среднем огне до золотистой корочки, буквально 1-2 минуты с каждой стороны. Так, наши оладьи поджарились, самое время перевернуть. Вот такой
Золотистая корочка такая красивая у нас получается. В принципе, их можно даже обжаривать без масла на антипригарной сковороде. Но тоже получится очень неплохо. Так как мы жарим наши оладьи без масла, они относительно некалорийные. Поэтому для тех, кто придерживается правильного питания, будет самое то. Итак, наши оладьи готовы. Выкладываем их на тарелочку. Так, и сейчас на водяной бане растопим шоколад. Но это уже по желанию. Так, насыпаем шоколад и кусочек сливочного масла. Ждем, пока все это растопится. Пока растапливается шоколад, займемся сборкой нашего блюда. Так, на тарелочку выкладываем один оладушек. И смазываем нашим сметанным кремом с ягодами. Можно сметанный крем заменить на творожный сыр или на ваш любимый топпинг. Так, сверху второй. Также смазываем кремом. Сверху третий. Еще немного крема. Украшаем ягодами. Листиками мяты. Так, наш шоколад растопился. И можно украсить еще растопленным шоколадом. Итак, наш вкусный и полезный завтрак готов, а я желаю вам приятного аппетита и хорошего дня. В эти дни многие с волнением следят за зимними Олимпийскими играми в Пекине. А игры завершатся уже послезавтра, 20 февраля. Интересный факт. Ровно в этот день, 62 года назад, биатлон был восстановлен в программе Олимпийских игр. Прародителями биатлона считаются соревнования военных патрулей. В программу «Зимней Олимпиады» они были включены в 1924 году в качестве демонстрационных состязаний. Хотя позже их участники официально получили медали. И продержались они в таком статусе на зимних Олимпиадах 28, 36 и 48 годов. Затем, когда после окончания Второй мировой войны в мире усилились пацифистские настроения, их исключили из списка олимпийских дисциплин. Возвращение биатлона на Олимпиаду уже под новым названием и в преобразованном виде состоялось в 1960 году, после того, как в 1954 году Международный олимпийский комитет признал его видом спорта. Вся страна ждет побед российских спортсменов в зимней Олимпиаде в Пекине. Спорт, он прекрасен тем, что он непредсказуем. Любая Олимпиада – это праздник спорта, объединяющий весь мир. И люди многих стран могут приобщаться и заряжаться вот этой энергией. А наша землячка из Адунского наследия горного района, первый мастер спорта республики по масс-рестлингу, отличник физической культуры и спорта Якутии, неоднократная чемпионка республики по лыжам, спортивному ориентированию, зимнему многоборью, учитель физкультуры Айталина Степановна Никифорова со своими учениками присоединилась к болельщикам нашей необъятной России. Они всей душой болеют за наших, сняли видеоролик в поддержку национальной сборной и даже специально приготовили вкусный торт. Какие молодцы. Да, действительно, будущие спортсмены, мне кажется, конечно, растут. Друзья, ну а мы продолжим. И впереди у нас самые актуальные новости на данный момент. Мы передаем слово нашему новостному обозревателю. Доброе утро, Якутия. Последние новости к этому часу.
Финансирование обеспечения льготными лекарствами в Якутии выросло в 2021 году на 35,8%. Об этом сообщила министр здравоохранения региона Лена Афанасьева. По мнению министра, для обеспечения населения отдаленных и арктических населенных пунктов лекарствами необходимо организовать работу передвижных аптечных пунктов по проекту федеральной программы «Доступная аптека». Кроме того, необходимо определение уполномоченного фармацевтического оператора для обеспечения отдаленных поселений. Минсельхоз выделил 4 товарные позиции, которые могут вырасти в цене в России в 2022 году. Это молоко и молочная продукция, хлеб, овощи и сахар. Об этом заявила первый заместитель министра сельского хозяйства Оксана Лут. Цены на хлеб в прошлом году росли не сильно, так как Минсельхоз предоставлял субсидию на 1 килограмм хлеба для того, чтобы продавать продукцию в рознице по фиксированной цене. Что касается овощей, тенденция на рост цен продолжится до нового сезона. Накануне Дня защитника Отечества проект «Посади лес» запускает традиционную акцию «Деревья вместо носков». Организаторы предлагают подарить виновникам торжества сертификаты на деревья, которые высадят волонтеры на пострадавших лесных территориях этой весной. Чтобы присоединиться к акции, необходимо на сайте посадилес.ру внести пожертвование на посадку любого количества деревьев и оформить подарочный сертификат. Сертификаты ко Дню защитника Отечества оформлены в специальном праздничном дизайне. Их можно преподнести в качестве открыток. А в столице региона возобновили ремонт главной дороги Якутска, проспекта Ленина. Напомним, капитальный ремонт проспекта начали осенью прошлого года. Они шли по отдельным участкам. В этот раз проспект Ленина закрыт на участке от улицы Орджоникидзе до улицы Курашова. Также отметим, что с 15 февраля этого года закрыта дорога на участке от улицы Октябрьской до магазина ИлинЭнер. Сегодня дорожники в районе гостиницы «Лена» начали работы по демонтажу старого дорожного полотна. А вот устройство основания дорожной одежды на участке планируется после завершения подготовительных работ. Ну вот на сегодняшний день мы произвели закрепление проектных точек в натуру, вынесли. Приступили к работам по снятию верхнего слоя асфальтобетона, после чего приступим к разработке грунта, к выемке грунта на глубину порядка 1,5 метров. Вот, и к работам по устройству основания дорожной одежды. Национальная вещательная компания «Саха» проводит конкурс мультипликационного творчества. Победители определят по 2 направлениям. Готовая короткометражная анимация и сценарий для познавательного мультфильма. Для участия в конкурсе необходимо создать графическую анимацию длиной в 1 минуту или написать идею для сценария для детского познавательного мультика. Работы принимаются до 9 марта. Возраст участников старше 18 лет. В состав жюри войдут профессиональные аниматоры, сценаристы, режиссеры и редакторы. К этому часу это все новости. Оставайтесь с нами. На календаре пятница. У многих сегодня на вечер уже есть какие-то планы, а еще мы постепенно движемся к весне, и каждая девушка хочет преобразиться. Если вы в поиске себя или не хотите, наоборот, не согласны на какие-то глобальные эксперименты, то вы можете воспользоваться нашим следующим советом, потому что необычный аксессуар для волос стал новым трендом среди женщин благодаря социальной сети TikTok. Речь идет о разноцветной мишуре, прическе с вкраплением которого называют в сети «волосы феи». Видео с одноименным хэштегом собрало более 26 миллионов просмотров. Так девушки массово снимают на камеру процесс создания упомянутой прически. Они равномерно прикрепляют мишуру к корням прядей, закрепляя ее с помощью резинок или невидимок. Отмечается, что данному тренду следуют в том числе и знаменитости, в частности, американская рэперша Меган Ти Стэллион. Она разместила на своей странице в Инстаграме фото, на котором позирует в мини-платье, демонстрируя свои длинные темные волосы с мишурой синего, фиолетового и серебристого цветов. Кроме того, с таким же аксессуаром в ноябре прошлого года была замечена певица Кэти Перри. Парикмахер из салона Mix Company в Сан-Диего связывает необычный тренд с популярностью стиля 90-х и нулевых годов, когда артисты экспериментировали с прическами, делали яркое окрашивание или милирование. По словам специалистки, это очень милый способ добавить яркости волосам без вреда для них. Сотрудники ГИБДД Красноярска привлекли к административной ответственности мужчину, который ездил по городу на полностью покрытом льдом автомобиле. Полицейские обнаружили в социальных сетях видео, на которых по дороге едет автомобиль, покрытый льдом. Опасное транспортное средство остановил экипаж ДПС, отправленный на место съемки ролика.
По словам автолюбителя, он ехал в сервис, чтобы отогреть машину. Сотрудникам ГИБДД мужчина пояснил, что специально заморозил автомобиль в рамках эксперимента. Водитель понесет ответственность за технические неисправности, ограниченную обзорность со стороны водителя, неочищенные внешние световые приборы и неисправность стеклоочистителей транспортного средства. Также ему предстоит выплатить штрафы за отсутствие страхового полиса и нечитаемый госномер транспортного средства. После оформления штрафа «Железный айсберг» продолжил свой путь на эвакуаторе. Друзья, если вы видели что-нибудь подобное на наших дорогах, я думаю, сейчас можно такое, ну, как минимум, во дворе точно встретить. Кто-то же не пользуется транспортом в зимний период времени. Прилипшую Наташу точно можно видеть на автомобиле. Я прям даже в этом уверена. То вы можете отправлять нам фотографию на номер нашего WhatsApp 8 914 273 44 88. Вместе посмотрим, вместе посмеемся, обсудим это. Ну и, конечно же, друзья, напоминаем вам, что на дороге нужно и обязательно соблюдать правила и водителям, и пешеходам. Ну а сейчас мы прервемся на небольшую паузу и далее продолжим наш эфир. Доброе утро, друзья, и всем, кто начинает свой день вместе с нашей программой «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Каждое утро мы рассказываем интересную, полезную информацию не только о нашей республике, но и далеко и за ее пределами. И, кстати, у нас есть такая новость, я думаю, она очень милая, на мой взгляд. Вот погладить поросят и сфотографироваться с ними на память могут теперь посетители пляжа из города Прогресса на мексиканском полуострове Юкатан. Подробности в следующем репортаже. Посетители пляжа в городе Прогресса на мексиканском полуострове Юкатан уже несколько месяцев могут насладиться знакомством с необычными гостями – 8 осиротевшими поросятами. Животных вместе с матерью нашли и спасли в августе, когда им было всего 2 дня от роду. Затем свиноматка умерла, а над ее потомством решили взять опеку сотрудники местной экологической полиции. Каждый день ровно в полдень они выпускают поросят на пляж, чтобы те искупались в море, погуляли по округе и пообщались с отдыхающими. Парнокопытные быстро стали местными знаменитостями. Когда они больше не хотят купаться, мы отправляем их в загон, где ополаскиваем чистой водой. Там поросят уже ждет еда, фрукты и овощи. Вместо воды мы даем им раствор электролитов от обезвоживания. Затем мы их сушим и натираем кожу лосьоном или кокосовым маслом, а потом забираем домой. По словам сотрудников экополиции, поросята останутся на пляже, пока не вырастут. Затем их переселят в другое место, более подходящее по размеру для взрослых животных. Специалисты надеются, что парнокопытные вскоре принесут собственное потомство, чтобы к отдыхающим на пляже могла заступить новая смена. Действительно, это очень забавные и милые поросятки. И, кстати, эти малыши обычно приходят на пляж в полдень, в хорошую погоду. Здесь их уже поджидают местные жители, туристы. Ну а пляж теперь называется поросячьим. Когда поросята подрастут, экологи хотят перевести их в другое место. Ну а на их место хотят запустить новый выводок. Ну что, перейдем от поросят к пингвинам, а именно к хохлатым пингвинам. Их зовут Эдвард и Энни. Они в чикагском аквариуме обитают, и они превратились в настоящих звезд интернета в первые месяцы пандемии. Они станут персонажами новой детской книги, написанной Кэрин Риванднейрой. Эти двое неразлучных хохлатых пингвинов по кличке Эдвард и Энни превратились в настоящих звезд в первые месяцы пандемии, когда видео, где они прогуливаются по опустевшему чикагскому аквариуму, быстро стало вирусным в интернете и получило огромную популярность. Эти кадры увидела детская писательница Кэрин Риванднейра, которой настолько полюбились эти птицы, что она решила сделать их главными героями своей новой книги. Сюжет уже многим знаком. Пингвины отправляются в путешествие по аквариуму и знакомятся с его разнообразными обитателями. Это история о дружбе, приключениях, о том, что нестандартность — это хорошо, но и нормальность — это тоже неплохо. Так что из книжки многому можно будет научиться. Автор надеется, что книга, которая поступит на прилавки магазинов уже в марте, станет так же популярна у детей, как и прототипы ее главных персонажей. Часть выручки с продаж пойдет на помощь пингвинам, проживающим в чикагском аквариуме и в дикой природе.
Якутские исполнители Кинсол и Киджа выступили на телевизионном шоу «Жара». Недавно они оба представили новые клипы. Концерт транслировали онлайн с 13 по 14 февраля в официальной группе в соцсети ВКонтакте и на телеканале «Жара ТВ». Перед выступлением артисты представили новые клипы. Так Кинсол исполнила на шоу авторскую песню с названием «Яд». Сегодня Кюне пришла к нам в гости. Кюне, доброе утро. Здравствуйте. Пожалуйста, расскажите нам, поделитесь вот этим опытом. Мне очень-очень сильно понравилось, получила очень много позитивных эмоций. Если честно, я даже не думала, что у меня получится пройти кастинг на это шоу. А с чего все началось? Вы куда-то подали заявку? Нет, на самом деле, в один прекрасный день Нирган Николаевна просто написала мне и предложила выступить на этом шоу. И потом я уже проходила, кастинг уже с администраторами «Жары». Скажи, а если еще отмотать, допустим, в глубокое детство, да? С чего все началось? Как ты начала, как ты поняла, что пение тебе очень нравится? На самом деле, я даже это как-то не понимала, потому что у меня как бы музыкальная семья, я выросла, среди музыкантов, так что, уже 8 месяцев у меня есть очень много таких детских видео, где я уже стою перед зеркалом и с расческой в руках и открываю рот. Репетируете концерт же. В 8-месячном возрасте? Да, поэтому, музыка — это моя жизнь. Вы ведь пишете песни на русском, на якутском, даже на английском языках. О чем вы чаще всего поете? О любви, о каких-то других темах? Обо всем. Чаще всего, не знаю, скорее всего, о любви, больше. Но меня волнует очень много тем, на самом деле. Именно, бывает такое состояние, когда я хочу что-то сказать, и я просто это говорю. Скажи, а ты пишешь слова и музыку сама? Да. А где берешь вдохновение? Вдохновение от жизни, от людей, от их произведений, фильмы, даже просто картины. Когда я хожу в музей, например, современного искусства, люблю ходить в музей современного искусства, даже тогда я могу взять вдохновение. Скажи, а как это вообще происходит, да? Я думаю, многим телезрителям интересно, когда человек сам сочиняет, да? То есть это как это появляется мелодия сначала или слова? Когда как. Иногда бывает такое, что слова просто приходят в мою голову, и надо просто успевать записать. И с мелодией тоже так же. Иногда они вдвоем сразу приходят, поэтому, надо просто успевать это все записать. А иногда бывает так, что я просто, хочу что-нибудь спеть, что-нибудь такое именно на какую-то тему, и сижу за фортепиано и уже как-то сама все специально музицируешь. Да. А какие вам темы близкие, которые вы бы хотели через свое творчество раскрыть и принести своим слушателям? Именно, больше всего, я думаю, у людей же вообще разные жизни, разные судьбы, и за все 23 года я заметила, что, есть одна общая тема у всех – это любовь. Я думаю, вообще своей музыкой я очень хочу помочь людям на самом деле. И, я думаю, что любовь – это самая такая общая тема, в которой я могу как-нибудь поддержать людей. Да, еще любовь спасет мир, мы все это знаем. Скажи, а кто твой кумир, на кого ты равняешься? Может быть, из зарубежной эстрады или из российской? Да, Битлз. Да, обожаю группу Битлз, потому что, это те люди, которые остановили войну с помощью своей музыки. И это придает надежду. Я думаю, что я всегда думала, что искусство на самом деле украшает мир, оно может реально спасти человечество. Поэтому, да. В каких жанрах ты исполняешь свое творчество? Ой, в разных. Вообще, на самом деле, я начала с рок-музыки, а потом перешла в джаз. И всегда как-то была в эстраде, иногда, интересует рэп. На самом деле, мне как-то
Скучновато только в одном месте находиться, поэтому я всегда люблю экспериментировать. Музыка, она без границ. Да, у искусства вообще нет границ, я думаю. Да. Скажи, а как проходил отбор на шоу «Жара» и вот твои впечатления от этого шоу? Дистанционно, потому что да, я была в Якутске в это время. Они попросили меня скинуть там материалы мои, все песни, все фото, все видео. Я вот скинула, сказали, что я подхожу, выбрали именно вот эту песню «Яд». Она пока еще не вышла. Я вот собираюсь выпускать альбом свой самый-самый первый в жизни. Там будет 11 песен, и вот «Яд» тоже будет в этом альбоме. Ну, я думаю, вы делаете большой подарок всем нашим телезрителям в эту пятницу, потому что, друзья, именно сейчас мы увидим премьеру клипа вашего, верно? Да. На какую песню и какие пожелания вы бы хотели сказать нашим телезрителям? Песня называется «I Lost Myself». Она тоже пока что еще не вышла. Она будет в моем альбоме тоже. Ну, вот. Большое спасибо. Мы желаем вам творческих успехов, друзья. А также нашим телезрителям мы желаем хорошего утра и отличного настроения. И давайте все вместе посмотрим клип. Я не знаю, как быть в этом мире, где нет правды и тебя. Я не знаю, как